найзатятішим модникам країни Нагадуємо, що зараз тут, у мистецькому арсеналі проходить третій день українського тижня моди Ukrainian Fashion фешен наймодніших подій. берег скалистый. Романтическое настроение, как обычно. Романтическое ну, и драматическое. Да, девочки были в основном черные. Да. А -а -а. Ну, ну, это, это наш, наш цвет, любимый цвет. Да. Да. Поэтому они, в принципе, много раз могут быть в основном черным. на Ukrainian Fashion Week. Ви прийшли сьогодні до конкретного дизайнера. А, так, я прийшла на Лові. Я знаю, що у вас бутік, він, можна таке сказати, в новаторському стилі, тому що ви співпрацюєте по особливому з дизайнером. Звісно, з Лові ми співпрацювали цього літа. Вперше вони робили для нас капсульну колекцію, яку ми представляли звісно, у своєму магазині. І, В принципі, на співпраці з українськими дизайнерами і заснована торгівельна марка Валерія Феліс. З яким принципом ви вибираєте взагалі? З ким працювати, з ким ні? Для створення колекції а, я відвідую покази або приходжу в гості до дизайнерів шоуруми і обираю найкраще на мій погляд. ідеї. ми беремо за основу а, концепт і вже а, доробляємо разом з дизайнерами а, лекала, а, самі обираємо тканини, фурнітуру. <кій> обуви и ну чаще всего хочется но ну, как бы больше нам хочется показать одежду а одежда она она как бы становится чище если ну ты энергетически таким образом чувствуешь там цезарь и вора она поет босиком то есть это это ну как мы бы мы всегда какой то находим какое-то романтическое оправдание к тому же к этому потому что у нас идет берег скалистые ну, скалистый берег камни и в общем-то нам не нужна там обувь то есть когда идет такой образ то у нас всегда героиня она мистическая Поэтому, а как бы обувь это уже такой более casual, это то, что ты идешь и одеваешь на улицу. Мы не создаем показы, мы создаем перформанс. На кого пришли? Кого будем удивиться? Смотрели только что Луви, наших подруг, стилистов и замечательных красавиц. Ага, ну лові, вони славляться тим, що вони роблять луки для вітчизняного шоу-бізнесу. Отже, у... на вас сьогодні щось є від лові? Ні, ні, нічого від них, але я думаю, що скоро чим появиться. Прийшли за новими модельками. Добре, скажіть тоді, будь ласка, а хто відповідає за ваш стиль, той що ми. с з то тобто на клипах, ваших музычных концертах. Мы работали уже со многими, в принципе, и с Луви, и с э, Асмехиной Аней, и с Навроцкой, с кем еще, Назаром Дидыхом, да, то есть, э, но всегда превалирует наше мнение, в принципе, потому что вот Регина у нас просто не может жить без шопинга, без фешена. она фэшн-ходячий журнал, так что, если что, обращайтесь. Все таки, э, розповідайте про луки, вот ця Роянда. что есть, что є від украинских дизайнеров? Каблы, Лилия Пустовит. Ой, каблы. Каблы. Каблы, да, наверное, каблы. Ну, не знаю, как их называют бот. Так, каблы, боты навроцком. навродской нашей любимой. Так, а у вас каблы кого? А у меня каблы из хорошего доброго магазина Манго. А у меня, кстати, Зара. Тоже симпатичные, демократичные бренды. Могу сказать, что любим эклектику. Мы можем надеть розовые очки, какие-то бутсы кожные и пойти в шортах и какой-то драной майке. Ну, как-то можем совмещать кожу, кэжул, ну и все. Но знаете, главное, чтобы в десерте не перебрались с ингредиентами. С увагу, під час показу Луви, а, відволікалося сейчас від часу. А, скажи пожалуйста, вам сподобалось? Не переводи. Да, в принципе, показ очень хороший. Вы бы купили, бодай, для своей кохан? Конечно бы купил. Было пару образов, которые в принципе очень понравились, которые можно было бы одеть как на всякие мероприятия, так в принципе для повседневной жизни их можно было бы носить. От ви такий э, симпатичний творчий тендем, ви як э, один з одним домовляєтесь, що будете вдягати, коли виходите в світ? Так. Ну що, ми ж одягаємося в місті. <світ. к 15> <чувствуємо>. <кодуваємо> Хто кого вдягає? Вдвоєм. <кодуваємо> а Ти сказав, щоб тобі кохана перекладати, не з України? Нет, Минск, Белоруссия. Тобто вы приехали до нас специально на Ukrainian Fashion Week? Именно я. Да. Именно я. И еще скажете про украинскую моду. Я так разумею. Ой, разум... очень хорошо, очень высокий уровень, именно как брать показов, так и организация. Единственное, что не понравилось в этом году, так это то, что уменьшили подиум. А когда он был в прошлом году более широкий, более обширный, более было интереснее, можно было дольше просмотреть всю тенденцию именно по самого показа.